Herkese selam arkadaşlar. Ben Hüseyin. Geçen seneki videomuzdan bu yana tekrardan karşınızdayız. Ama bugün bu videonun moderatörlüğünü ben değil arkadaşım Rüstem yapacak ve konuğumuz Luba olacak. Takipte kalınız. Selam arkadaşlar. Меня зовут Люба. Меня зовут Рустам, я модератор сегодняшнего видео. Итак, Любовь, пожалуйста, представься и расскажи немного о себе. Я уже сказала, что меня зовут Люба. Я учусь на втором курсе в Институте международных отношений, Высшей школы международных отношений и востоковедения на направлении экономика, международные экономические отношения, и учу китайский язык. Вот. Являюсь главой Ассоциации иностранных студентов. А откуда ты приехала, Люба, расскажи? Я приехала из солнечного Крыма, из солнечного города Керчь, города омываемого двумя морями. Какими? Черным и Азовским. Прикольно. Вот практически рядом с Турцией, буквально. А почему ты именно в Казань решила поступать? На самом деле был большой выбор, куда поступать. Это и Москва был, и Питер, и ближайшие города с Крымом, типа Краснодара и прочих. Владивосток даже был. Вот. Но как будто бы душа потянулась к чему-то теплому и семейному, поэтому Казань, я думаю, да. А почему именно КФУ в Казани? В КФУ самая большая кафедра китайского языка, тут самые лучшие преподаватели, вообще в принципе. Поэтому сюда. Интересно. А ты говорил, что ты являешься руководителем Ассоциации иностранных студентов. Расскажи немного, чем вы занимаетесь и вообще, что это за организация? Ассоциация иностранных студентов – это одна большая семья, включающая в себя огромное количество национальностей. То есть это одна большая национальность. Вот. Мы занимаемся работой с иностранцами, мы занимаемся проведением мероприятий, правовых ликбезов. Мы, на самом деле, АИС – это помощь в первую очередь. То есть мы должны сделать так, чтобы иностранцам было комфортно в России. Именно этим мы занимаемся. Ну, то есть, получается, символично. Ты, насколько я знаю, имеешь 3 гражданства и сразу являешься руководителем Ассоциации иностранных студентов. Да. Есть ли какие-то основные проблемы у иностранцев и вообще как они решаются? Перво-наперво это проблемы с документами. Это самая большая проблема их, непонимание того, что им нужно вообще сдать, принести, подать, отдать, принять. Проблема с визами, регистрациями до сих пор не решена у нас, к сожалению, но мы стараемся с этим что-то сделать. Вторая проблема – это, конечно же, языковой барьер. Когда иностранец приезжает в Россию, по большей части он не знает русского языка. И начинается то, что мы не понимаем друг друга, а многие иностранцы и английского не знают, и начинается объяснение на пальцах. И мы пытаемся ломать языковые барьеры, чтобы ребята чувствовали себя комфортно. То есть они начинают очень сильно напрягаться, когда не понимают кого-то, и это прям тяжко. Ну, то есть никаких проблем, связанных с ситуацией на Украине, сейчас в Казани не ощущается? Нет. С этой стороны проблем нет, все так же осталось, как и было? Живут спокойно, общаются с родителями, с родственниками. Была проблема с денежными переводами, но сейчас она полностью устранена. Насколько я знаю, даже ковидные ограничения начали смягчать. Да, это потрясающе. То есть мы можем проводить все больше мероприятий с привлечением все большего количества людей, и я считаю, что да. А как относятся вообще другие студенты к иностранным студентам в КФУ? На самом деле очень хорошо. Все очень радушно принимают иностранцев. То есть, в группе, обычно в академической группе, либо группа может полностью состоять из иностранцев, либо же в группе обязательным образом будет хотя бы 2-3 иностранца, точно. И ребята, поначалу воспринимают это очень странно, потому что для них это какой-то новый человек, новое существо, которое, непонятно для них. Но позже иностранец становится для них другом, одногруппником, и ломаются эти все барьеры, которые были изначально выстроены. Вначале по-любому есть какие-то ребята, которые помогают ассимилироваться иностранцам, которые специалисты в этом. Это наши кураторы, особенно они работали, кураторы-тьюторы, я бы даже так их назвала, они очень сильно работали во время ковидных ограничений, когда ребята были на дистанционном обучении, и им нужно было связаться со старостами. И они связывались, помогали, объясняли. Обычно это были ребята, которые знают язык. И сейчас эти ребята тоже работают, то есть
до сих пор иностранцы приезжают в Россию, и им нужно как-то ассимилироваться вообще, в принципе, абстрагироваться и вот это вот войти в жизнь. И именно этим занимаются наши кураторы, они помогают. Ну, то есть происходит такой плотный да. обмен культур, Да. и они что-то черпают новое от иностранцев, и иностранцы из России. Когда они приезжают, мы проводим для них экскурсию и по КФУ, и по ИМО, и по городу. То есть куратор — это не просто человек, который там вот какой-то строгий дядька или тетка, не знаю. Это в первую очередь становится первым русским другом для иностранцев. Ну, а вообще русские студенты очень лояльно относятся Конечно, к иностранцам. Да. Никаких Но проблем мы же не учимся в возникает. Институте международных отношений, конечно. По-другому никак. А помимо учебы, есть ли какая-то внеучебная деятельность, там, спорт или еще что-то? Конечно, конечно. Ну, у нас в МО очень много различных направлений. Ну, первонаперво это Ассоциация иностранных студентов, это тоже является каким-то направлением своеобразным. Дальше это научное направление, творческое направление, спортивное, безусловно, направление. Социальное направление у нас есть, получается, команда, которая работает с абитуриентами, называется это все АСКМО. Вот, туда тоже могут поступить наши иностранные ребята. Вот, в принципе, в каждом из направлений человек может почувствовать себя, то есть пройти через него. У нас очень много наших ребят в спорте, очень много наших ребят в творчестве, то есть... Вот вы проводите мероприятия даже на уровне КФУ, Да. там международный матч или как это называется, Кубок конечно, дружбы. Да. Кубок дружбы, да-да-да. Расскажи поподробнее, как это проходит вообще. Ну, в этом году еще не было Кубка дружбы, а я стала руководителем только в этом году буквально, ну, в прошлом еще. Вот. Вообще, как я знаю, собираются ребята с различных вузов, с различных факультетов, если это КФУ, и по странам формируются как-то и играют в футбол, волейбол, баскетбол. А У нас другие есть мероприятия киберспортивные мероприятия, которые проводятся. Тоже они... У нас наши мальчики с Узбекистана заняли первое место на киберспортивном мероприятии. Там что-то там такое было, не знаю, я уже не помню даже. Вот. А культурные мероприятия какие-то проводятся? Конечно. Ну, в плане от нас или от вуза? И от вас, и от вуза вообще? Как Конечно, разнообразие какое? я уже упоминала то, что мы делаем огромное количество мероприятий. В этом году мы хотели сделать карнавал для мексиканских народов, Колумбии и прочих. Но не получилось, потому что еще очень холодно. А так мы провели лунный Новый год, это традиционное мероприятие в Китае, Наурус, это традиционное мероприятие, в принципе, в восточных странах. Также на странице культур мы проводим различные квартирники, ЧГК, квизы. Просто ребята рады прийти на собрание, посидеть, поболтать. То есть, ну, а от вуза недавно прошло самое большое мероприятие межвузовское «Студвесна». Наши ребята тоже принимали там участие. То есть, ну, техгруппа, очень много иностранцев. Те же самые актеры, очень много иностранцев. Вот я как помню, на прошлом году, когда я поступала, на Дне первака со мной в актерской группе выступала девочка Лори, это девочка из Африки. Вот, то есть, ну, действительно, иностранцы, если их подтолкнуть, они войдут в эту студенческую веселую жизнь. Вот. То есть очень большой выбор, чем можешь заниматься. Конечно, от да. науки до спорта. Да. А какие направления в учебе выбирают иностранцы? Что именно популярно у них в ИМО или в КФУ? Ну, на Восточке я не видела так много такого большого количества иностранцев. Обычно Восточку выбирают уже магистры иностранцев. А обычно это международные отношения, это лингвистика. Я не понимаю, почему лингвистика, конечно. Лингвистика и туризм. Вот это топ-3 буквально. А на уровне КФУ какие направления у них популярны? Честно не скажу, но очень много иностранцев, я знаю, что идут в медицинский факультет, идут на биологию, вот что-то в таком плане. Наверное, еще компьютерные технологии Да, какие-то. компьютерные, да, программисты, вот IT-технологии, что-то вот такое еще есть. И посоветовала бы ты иностранным абитуриентам поступать в КФУ? И почему посоветовала? На самом деле все зависит от их желания, но да, я бы посоветовала, потому что КФУ — это, мне кажется, самый большой многонациональный вуз, помимо, там, не знаю, ГИМО и РАНГИС. Ну, 11 тысяч да. иностранных студентов. 11 тысяч иностранных студентов, да, это, мне кажется, уже
что-то значащее, да. Потому что, в первую очередь, КФУ — это теплое место для всех иностранцев. Тут всегда рады их видеть, всегда рады помочь им, и существуют различные подразделения, которые и помогают им. Плюс, я знаю, что ребятам, иностранцам, почему они выбрали КФУ, им очень нравится Казань и Татарстан. Во-первых, потому что это третий город в России, может, это третья столица России, да. А во-вторых, это не Москва и не Питер. Это не заезженная тема, и здесь интересно. С одной стороны, это довольно большой город, а с другой стороны, это такое маленькое, теплое место, в которое нужно приехать. Ну вот, насколько я вижу, у тебя крестик, значит, ты христианка, да. Но город сам мусульманский. Как вообще здесь уживаются вот эти две культуры? Адекватно, спокойно. Тут есть как церкви православные, так и мечети. То есть все чувствуют себя свободно? Да, все чувствуют себя комфортно здесь, да. Это очень хорошо. А в Древней Универсиаде есть, наверное, какая-то особая атмосфера для иностранцев? Да, то есть, ребята очень любят собираться на кухнях, на своих. Сейчас разрешили ходить по домам, это вообще здорово. Теперь обмен просто людьми через дома идет вот только так. Вот. Очень нравится ребятам жизнь. Особенно иностранцев заселяют же с русскими ребятами. Да. И начинается обмен языками. Просто сначала неприятие друг к другу, потому что, а как так? Кто этот человек? Зачем он со мной живет? Непонятно, вообще разные культуры сталкиваются. А потом ребята перенимают какие-то повадки у иностранец у русских, и это просто становится какой-то амбидекстер, я не знаю. Вечерами сидят, наверное, да, обсуждают. Да, вечерами сидят, что-то обсуждают, приходят там на гитарке поиграть любят, в карты. Вот. Спасибо большое тебе, Люба, за то, что согласилась дать интервью. Очень приятно было с тобой сегодня встретиться. Спасибо, тебе тоже большое.